Исахов рассказ «Подруженьки». Как звать подруженек, сказывать не стану. И забидятся, мне выговаривать почнут. Сами себя узнают, да виду не покажут, не признаются. Обе подруженьки страсть как любили чай пить. Это для них разлюбезное дело. Пили чай всегда вместе и всяко по-своему. На стол 2 самовара подымали. Одной надо, чтобы самовар все время кипел, разговаривал. Терпеть не могу из молчащего самовара чай пить, будем сердитым сидеть. Другая, как самовар закипит, той же минуты его крышкой прихлопнет. Перекипела вода, вкус терят, с аппетиту сбиват. Пьют в полном молчании, от удовольствия улыбаются, маленькими поклонами колышутся. Самовары ведерны, по самовару выпили, долили, снова пить сели. Теперь с разговором приятным стали свои сны рассказывать. Сны верны, самые верны, что во сне видели, то в самом делешном было. Перва подруженька колыхнулась, улыбнулась и заговорила. Иду это я во сне, и такая вся нарядна, что от меня будет свет идет. Мне даже совестно, что наряднее меня нет никого. Дошла до речки, через речку мостик. Народом мостик полон, кто туда, кто сюда. При моей нарядности нельзя толкаться. Увидали мою нарядность, кто шел сюда, кто шел туда. Все приостановились, с проходу отодвинулись, мне дорогу уступили. Заметила я, что не все лица улыбаются. Я сейчас же приветливым голосом сказала слова громоотводные. Извините, пожалуйста, что я своим переходом по мостику вашему ходу помешала, остановку сделала. Все лица разгладились, улыбками засветились, ясный день светлее стал. Речка зеркалом блестит. Глянула я на воду, на свою нарядность полюбоваться. Рыбы увидали меня, от удивления рты растворили, плыть остановились. На меня смотрят, любуются. Сняла я фартук с оборками, зачерпнула полон рыбы и с поклоном в знак благодарения за оказанное уважение отдала народу по эту сторону мостика. И шо зачерпнула рыбы полон фартук, отдала народу по ту сторону мостика. 3-й раз зачерпнула рыбы, домой принесла. Кушайте пирог с той самой рыбкой, которую я во сне видела. Вот такой у меня верный сон. Другая подруженька обрадовалась, что пришел ее черед сон рассказывать. Вся улыбкой расцвела и про свой сон рассказ повела. Видела я себя такой воздушный, иду по лугу цветущему, подо мной травки не приминаются, цветочки не наклоняются. Я прозрачным облачком лечу. Дошла я до берега. Вода серебром отливает, золотом от солнца отсвечивает, а по воде лодочка плывет, лаком блестит. А в лодочке той твой муженек сидит, ручкой мне помахивает, зовет гулять с ним в лодочке. Не пришлось голубушке свой сон досказать до конца, а сперва подруженька подскочила и ее подкинула. Сперва задохнулась, потом отдышалась и во всю голосовую силу крик подняла. Да как он смел чужой жене во снах сниться? Дома спит, где весь тут, а сам в ту же пору к чужой жене в лодочке подъезжат. Да и ты хороша. Да как ты смеешь чужого мужа в свой сон кушать? Я в город пойду, все управы обойду, добьюсь приказу, строгого указу, чтобы не смели мужья к чужим женам во сны ходить.